надо брать талончики, как на как у врача на приеме. Вот так подходишь и выбираешь там типа с собой, не с собой, а потом, допустим, это меня талончик. И там ты видишь сколько тебе. Но ну, он еще объявляет на португальском момент наступил сейчас покажу то есть если тебе кофе то талончик отдельный наверное, в последнюю очередь будут обслуживать значит раздельно получается одна касса с собой и одна касса на вынос на тайковой и ты для разных очереди получается у меня такие цены короче, за 4 евро можно позавтракать. Кофе, соки, круассан с ветчиной, сыром. Почти даром. Так же, как на сайте Рубикон, автобусные билеты.